Только двое тех танкистов, тот водитель и стрелок, все глядят на гармониста, словно что-то невдомек. Что-то чудится ребятам, в снежной крутятся пыли, будто виделись когда-то, словно где-то подвезли. И, сменивши пальцы быстро, он как будто на заказ вдруг повел о 3 танкистах, 3 товарищах рассказ. Не про них ли слово в слово, не о том ли песня вся? И потупились сурово в шлемах кожаных друзья. А боец зовет куда-то, далеко, легко ведет. Ах, какой вы все, ребята, молодой еще народ! Я не то еще сказал бы, про себя поберегу. Я не так еще сыграл бы, жаль, что лучше не могу. Я забылся на минутку, заигрался на ходу, и давайте я на шутку это все переведу. Обогреться, потолкаться гармонисты все идут. Обступают. Стойте, братцы, дайте на руки подуть. Отморозил парень пальцы, надо помощь скорую. Знаешь, брось ты эти вальсы. Дай-ка ту, которую... И опять долой перчатку. Оглянулся молодцом и как будто ту 3-рядку повернул другим концом. И забыто, не забыто, да не время вспоминать, где и кто лежал убитый, и кому еще лежать, и кому траву живому на земле топтать потом, до жены прийти, до дому, где жена и где тот дом.